Это уникальное явление природы, линия разделения двух океанов Тихого и Атлантического. Многие люди называют это краем света. Но почему же оно происходит? Как океаны не смешиваются и имеют разный цвет? Во всем виноват состав воды, а у этих океанов он достаточно разный. Соленость воды у них отличается всего на 0,5%, а это уже достаточный фактор, чтобы они не смешивались. Также температурный режим и плотность у них разная. Это и создает удивительную картину разделения этих океанов. Спасибо за просмотр.